Представь себе, весь мир погружен в необычную тишину и спокойствие, и вдруг раздается мощный звук, сотрясающий Вселенную. Люди ощущают, как под ними содрогается земля, моря взрываются, горы рушатся, словно песок. Все превращается в хаос. Дуновение в рог будет потрясением, после которого все живое погибает. Птица не летит, ни одно животное не двигается, ни один человек не дышит. Весь мир становится пустым, словно его никогда и не было. Затем, спустя время, известное одному лишь Аллаху, он повелевает вторично трубить в рог, и с этим звуком души возвращаются в свои тела, и они поднимаются из своих могил, откликнувшись на призыв Аллаха.